из нас не мечтает зимними вечерами, когда за окном бушуют холодные ветра и веет снежная вьюга, расположиться в уютном кресле у теплого камина, звук потрескивающих дров которого расслабляет и отвлекает от всех проблем. Камин дарит нам домашний уют, тепло, делает наш дом индивидуальным и становится акцентным украшением любого интерьера. Это может быть еще и стильно. В наши дни мы наблюдаем потрясающее разнообразие по типу, дизайну, техническим характеристикам, назначению. Камины для загородных домов можно разделить по видам используемого топлива на дровяные, газовые, камины-печи, уличные, камины барбекю, электрические, биокамины и декоративные. Установка проектируется вместе с проектом коттеджа. Разрабатывается проектная документация с учетом технических особенностей всех коммуникаций камина с домом и внешней средой. Но что делать, если дом уже давно построен и нет возможности установить дымоход и необходимую инженерию? Альтернативными вариантами являются электрокамины и биокамины. Важным преимуществом электрокаминов в том, что они не требуют ни инженерных конструкций, ни хорошей тяги. Экран с имитацией огня выглядит стильно и безопасен для детей. Все, что необходимо для монтажа такого камина, это розетка. Биокамины дают возможность любоваться живым огнем. В них используют биотопливо, в процессе сгорания которого выделяется тепло. При сгорании не выделяются ни гари, ни дыма, ни запаха. Он не загрязняет воздух и абсолютно безопасен. Огромный ассортимент биокаминов потрясает воображение. Его разнообразие форм, дизайна и способа монтажа не оставит вас равнодушными. Их можно ставить на пол, вешать на стены, подвешивать к потолку, размещать на журнальном столике и переносить на улицу.